Джавахир Синдаров против Накамуры в 12-м туре решил удивить выбором своего дебюта. Сыграть по стопам Кар Иваныча Фабиану. Если эту партию Джавахир проиграет, а Ваниш Гири победит в своей текущей, то битва между Гири и Синдаровым будет иметь судьбоносное решение. В нашей же партии было d4, ферзевая пешечка начинает свое танго. Накамура отвечает, что для танго надо двое, притулил свою родную на поле d5. c4, ферзевой гамбит, e6, ударили мужики по коням, сели на коня и конь c3. Почему же я говорю, что Синдаров копирует дебют Каруан? В этом нет ничего плохого, ведь вчера за белых Каруана получил легкое преимущество. Немножко, правда, сыграл там полупокерного слона, вывел на e3. Но Синдаров, скорее всего, проанализировал вчерашнюю партию и сделал выводы, сыграл вместо слон e3 по-своему. Давайте смотреть. e7, слон g2 и в рокировочку. Скинул Накамура на c4. Вот эта вот позиция встретилась в вчерашней партии Каруана Синдаров. Разве что кроме коня на поле c3. Кидает Джавахир коня на поле e5, и Накамура отвечает конь c6, предлагает скушать немножко говядины. Слон c6, забрал, конь c6 атакует ферзя и атакует слона. Накамура уходит по Синдарову, по первой линии Синдарова, и конь забирает слона на поле e7. В вчерашней партии Каруана сыграл слоном на поле e3, после чего Джавахир двинул коня на поле d5. Здесь же мы имеем коня на поле c3, конь d5 в принципе не так уж за черных хорошо отрабатывает. Наверное, кто смотрел вчерашнее видео, помнит, что я на Накамуре Каруане предлагал нападать ферзем c2 на пешку c4. Лучше было бы сыграть ферзь c2, например, вот так, чтобы атаковать слабую пешку c4, не подставлять своего слона, не создавая себе потенциальные сдвоенные пешки. Ферзь c2 был лучше ход, чтобы не зевать ни b2, не сдваивать свои пешки, не чесать орешки, но Каруана так не сыграл. В то же время Джавахир делает правильное решение, нападает на пешку c4. Не выводит своего слона, не позволяет после конь d5 сдваивать свои пешки. Накамура же в свою очередь отдает пешку на поле c4, задвигает a5, и после взятия пешки на c4 есть слегка неприятный тычок слона 6. Именно его и двигает Накамура. Подумав 30 секунд над следующим ходом, Джавахир предложил разменять ферзей, быстро разменялся, на пляж подался. Накамура тяпнул на c5, в надежде перейти на лучший эндшпиль. Но лучшим эндшпилем здесь пока что не пахнет. Пока у тебя нету линии D, ты не можешь ничего здесь сделать. Поэтому Накамура задвигает ладейку на поле D8. С легонца провисает пешечка на поле E2. Синдаров ее защищает ладьей. Конь пошел на D5, предлагает себя в размен. И недолго думая, Джавахир все же решается его поменять. Теперь есть угроза пешки на поле C5. Вот здесь можно уже без угрызения совести сыграть слон e3, защитить свою пешку, но в свою очередь Накамура может пойти ладьей сюда, на b8, и атаковать пешку на поле b2. Например, если сразу ладья b8, тогда пешка b3 все хорошо. Но чтобы не было Синдарову хорошо, Накамура сначала задвигает пешку на a4, чтобы в случае ладья b8 после b3 забрать и выиграть пешку. Вот такие моменты, нюансы. Берет Джавахир под контроль поле Е4 и решает со своим королем пойти вперед. Лучше было бы сыграть здесь ладья c1 или сразу задвинуть b4. В случае, например, если b4 взятие на проходе, тогда просто АБ и пешка на b4 укрепляет свою на c5 с преимуществом у белых. Да, по компьютеру нули, но вот за белых такую позицию играть приятнее. Лайк, если согласен, писка, если следишь за Синдаровым и уверен, что он следующий чемпион мира. Но в партии же было f3. Аналогичный ход, чтобы укрепить центральные поля, делает Накамура. Король пододвигается вперед, c6 и ладья d1. Пешка на e2 уже защищена королем. Можно предлагать размен одной пары ладьи. Слон c4 угрожает, чтобы забрать вот здесь ладью на поле d1 и после взятия отыграть пешку. Синдаров сначала играет ладья d4, предлагает забрать пешку на поле c5. Давайте
Давайте посмотрим, что будет, если все же забрать пешку на поле c5. Последует просто ладья c1, слон связан, слон атакован, Хикару Накамура имеет риск остаться просто так, без слона. Но с коренным американцем такое не пройдет. Он тырит пешку на поле d4. И после слон d4 ладья d8 атакует Накамура слона. И желает где-то ворваться на поле d2, чтобы посматривать на пешку e2. Слон c3 отступает. Синдаров берет под контроль поле d2. Лучшим ходом в этой позиции была ладья d5 атаковать эту пешку. Первая линия. Но Накамура играет h5. Продолжает свою борьбу. Король e1 Синдаров подводит своего короля, скорее всего, чтобы предложить размен ладьи на поле d1 и уйти в разноцветный эндшпиль. Синдарову для победы в турнире достаточно не проиграть ни одной партии, просто все засушить в ничейку. Решающей будет партия с Гири, если он сможет победить в текущей. А играет он против ВИ, и на момент записи этого видео нифигово так давит. Если победит, интрига в партии с Синдаровым будет еще сохраняться. Е5 играет Накамура, ладья d1 Синдаров предлагает размен ладьи, ладья d1, король d1 и Хикару отыграл пешку на поле а2. Укрепляет пешечную цепь черных, фиксирует максимально Синдаров ходом е4. Накамура дает шах, король двинулся вперед. c4, слон а5, слон b3, слон c3. Слон c4, слон а5, слон b3, слон c3, слон c4. Скорострелы отстрелялись, возможно, они договорились засушить эту партию. Вот перед вами турнирная таблица. Лично я не одобряю сушки партий. Я за то, чтобы зритель был доволен, чтобы видели красивые партии, Рубилово жесткое шахматное. Но пацаны сегодня решили отдохнуть. А перед вами турнирная таблица. Будем смотреть партию с большим наслаждением против Гири, Синдаров Гири. И уже завтра мы узнаем, сохраняется ли интрига вообще или уже нет. Или можно уже будет завтра Синдарова поздравить. Можешь посмотреть, кликай на заставку, посмотреть вчерашнее видео и сравни дебют Синдарова в этой партии с дебютом Каруаны в предыдущей партии. Я уверен, что отличий ты не найдешь. Пиши мне комментарий под этим или под предыдущим видео. Также можешь поддержать канал, стать героем апреля рядом с Максом Абдуллаевым.